Вот встретил Станислава. Турклуб Арго. Есть свой буран, оказывается. Ермак называется? Ермак, ага. Ничего себе, это же мой бренд. Я же Ермаков. Вот. Круто. Давай, ты сядь на него, я тебя сниму. Ну-ка, давай, да. Но тебе за него не платят. Вот однолыжник. Это пришел на смену Бурану. Буран, конечно, сам по себе отдельный бренд. Это уже параллельно начали. А, это чисто бренд, да? Это да, параллельно другая фирма начала производить этот. Точно аппарат? Ну, хорошо то, что однолыжник. Он по тальнику хорошо идет. По-моему, 360 сейчас, что ли, он стоит. Ага. Крутяк. Ну, он, видишь, хорошо с одной лыжей. По тальнику хорошо ехать. Он тальник раздвигает. Он раскидывает, да? А двулыжный, он на него наваливается, получается. Видишь, не очень. А это наш, получается, да, производство? Это наш, да. То есть с ним хорошо по лесу, а с тем хорошо по дорогам, да, по таким просторным местам. По Круто. полям, где-то в тундре. А этот у него скорость не такая большая. Такой тянет, что надо. Ну вот съездим туда, да, как-нибудь? Поедем, обязательно съездим. Но... Если не зимой, то летом надо обязательно. Встретились по дороге, да? Неожиданно. Ладно, хорошей рыбалки, побегу. Все, хорошо, ага, добро. Давайте, счастливо, хорошей рыбалки. Давайте, вы там тоже хорошо отлазите, Да. чтобы это... Постараемся. И за нас тоже. На Качан, здесь, напротив Бестяха. Понял. Ты знаешь, где это понял, да? Я-то точно не понял. Термины такие, да? Да я сам узнал только в этом году. Да? Я не особо зимний рыбак, больше летом, а зимой как-то так. Много Чисто чего нового. баловство. Я говорю, сейчас ребята будут в палатке с удочками, а я на снегоходе. Покататься, да? Тоже нормально. Так, ну-ка, альпинисты в сборе, да? Все, счастливо, удачи. Так, ребята, садятся, передайте привет. Всем привет, всем привет. Олег нас везет. Олег у нас сегодня главный инструктор, да? Да. Здорово, едем. Единственный. Да, единственный главный. Помощник Коля. Коля с нами. Так, ну что, давайте, располагайтесь. Все, увидимся. Съездить порыбачить. О, здорово, парни и девушки. Едем мы в Максоголох. Сегодня у нас снова ледовые занятия. В прошлом году мы уже ездили так, а сегодня у нас очередные раз в год же мы, да, можем так выбраться раз или, может быть, два получится, да, если еще разочек. Потом лед просто тает, а в начале зимы его нету, и он только по весне намерзает нужное количество льда, чтобы там можно было полазить. Так что сегодня будут у нас крутые ледовые занятия. Ехать нам примерно 86 километров, как показывает навигатор, часа 2. Так что снова, это в сторону Ленских столбов мы опять едем туда. Дорогу я знаю. Очечки оденем. Так. Нормально все? Двигайтесь прямо, 84 километра. 4 километра. Сам сходи, поставь. Тогда. А вы будете лазить по этой страховке? Которую я сам скажу, поставлю. Я уже забыл все, ты что, год прошел? Ты же выпускник. Я считаю, выпускник. Я после считай, последний раз там, мы считай, в июне-то и лазили на Афродите, и все. С тех пор я уже забыл, и даже как узлы вязать. Саня, ты мне груз снимаешь? Нет. Нет? Нормально? Да. Будешь моим оператором сегодня. Ты не против? Не против. Давай познакомимся. Это Санек, Климов Саня, Коля. Коля, я забыл, как у тебя фамилия. Что такое это? Макаров? Макаров же точно. Аня тоже Макарова? Не угадал. Да, сегодня погода, конечно, не то, что когда мы ездили на Ленский, солнышко светит ярко. Вот они, сопки, мои любимые. Нормально же все, смотри, о, как целенький этот. Такой вот у меня, да. Не забыть покормить духов, это обязательно в дороге. Традиционно чак-чак. Я думаю, им понравилось, да? В прошлый раз я чак-чаком покормил, у нас была крутая дорога. Сейчас вот еще раз покормим, и будет она тоже крутая. Но я когда разворачивался, чтобы сюда поехать, врезался в сугробы бампером. Ну, поторопился, и меня дорога под углом, и меня понесло туда. Сцепление потерял. Ой, чак-чак. Так вот люди вешают ленточки, загадывают желания. Здесь уже смотреть, сколько желаний
Так вот, если вот подумать, смотрите, какая здесь мощная энергия. Это все желание людей, отправленные во Вселенную. Я думаю, что у многих из них это все исполнилось. Круто же. Вкусная штука, берите. Чак-чак. Да. летала жена там. Ну. Я думала, ты нас Большая медведица взлетает, желает тебе пути. Проскочили мимо, все, приехали в Максоголох. Кто-то сел за руль у меня. Санек решил подогнать машину. Что, как тут? Нормально себя чувствуешь? Там под ней ничего нету? А? Он сам такой, да? Какой? Газ, ну, Тугой. тугой, да? Да. Я с этим еще вопрос не решил, как-то мне не могут помочь. А мы в тот раз также проезжали, да? Через здесь? через здесь. Через тут? Через туда. Помню, здесь еще где-то была самса, роллы. Помнишь, Коля? Там А вот, кстати, здесь Мы были на Лене. кажется, шаурма. Лена такая, типа, шаурма. Так, покушать. Куда? Они съехали вниз, что ли? Ну да, Олег же съезжает. Может, тоже съедем? Олег горячий карри. Он же говорит, если что, можно там через Бестяк проехать. Да. Давай я съеду. Не А? держит? Тормоз, да? Прикинь, съезжает. А тормоза не будет. Ты, короче, спуск А, такой, хотя что забей, да, не Да, надо. лучше не ты надо. скатываешься и тормозишь уже на Да, прямой. уже на... Я-то на Олеговской спускался туда. И зачем я столько шмоток все время беру? На машине хорошо, что я не поехал дальше. Да. Вообще. Я бы куда-нибудь туда укатился бы. Ну, Ляпота! Так круто, да, такие просторы Лены. Вот туда нам сейчас идти. Там вот этот лед должен быть. Что, получаем кошки, да? Такие вот они. Сколько кошки стоят? 1500, да, вот такие? Не, наоборот, это дешевые. Дешевые, да? 5 да, дешевые? У тебя есть? А кошки это мои лежат, да? Ну, если хочешь, бери. Ага. Хочу, конечно. В смысле? Хочу. Как я без них? Каска А есть. зачем тебе 2 пары? Это 2 пары взял, да? А. Он же хозяин. Самое неприятное вот первому по такому идти, вот она целина такая, тропить. Как ты первый идешь, делаешь тропу, а за тобой люди дальше потихоньку ее протаптывают. Нам сейчас получается халявнее, потому что ребята уже прошли, протропили. Но даже так по ней идти немножко, не сказал бы, что прям супер комфортно. И уже потеть начинает, что-то я не подумал, что я же под тяжестью рюкзака нагружать организм буду сильнее. Фух. В том году минус 20 где-то было. И ветрено, а сейчас ветра нет, прикольная вообще погода. В штольню зайдем? Вон Коля тропит. В штольню надо повернуть, на вот она вот там. Раз, Санек, тропи мне, пожалуйста. Блин. Ух. Сейчас устанем еще до занятий. Нагрузимся. Фух. Что ты решил, рюкзак не тащить? Предлагаешь мне так же сделать? Пусть полежит. Я фонарь забыл. Хотел же взять. Они как цветы, смотри. Блин, так красиво, как гирлянда, да? Что, до конца пойдем? Сверху сталактиты, снизу сталагниты или наоборот.
Это вообще на рог похож. Да? Вот где бык холода свои рога хранит, да? Но не говори. Налево пойдет. Там тупик. Все, Сейчас вся штука. Бери с собой. Классные вообще, смотри. Они такие легкие, потрогай. Кристаллики, да? Сейчас правильно форму. Как будто Да, на, Ух ты, да, как нифига. будто на 3D принтере печатали. Ну, да, там, кстати, скользко очень. Смотри, какие прикольные. 3D принтер. Посвети-ка. Ой, нифига. Такая как снежинка. По идеальному сечению есть прикольно. сделаны. Вообще классно. Смотри, здесь квадратики. Ну, посмотри вот здесь. Во. Каждый разный рисунок. да, Разные, имеет. смотри, то круглое. Как оно вот так Математическая интересно? система какая-то. Да, это прям же это все по формулам. Да, по формулам. У Да. них вот радиус именно по какой-то формуле увеличивается. Фига там такие, они больше стали в этом году. Да, в этом году очень дорого. Растут, скоро превратятся в сталагнаты. Что, тупик, да? И летом, по-моему, также здесь не... Ну, по-моему, не оттаивает это все. Что так ярко-то? Солнце аж слепит. Пойдем. Все тает под лучами солнца. Ручейки потекли. Очень по-весеннему прикольно. В этом году зима как-то быстрее пролетела, по моим ощущениям. Но поэтому в том году вообще я был на очень большом эмоциональном подъеме. Сейчас как бы немножко так уже не то. Поэтому вот я, кстати, об этом уже рассказывал, про время ощущения. Когда менее насыщенные дни, то вот и время летит быстрее. Надо их насыщать побольше. Красота. В этом году без палатки будем, да? В этом году он даже удобнее, да? Смотри. Ну ты смотри, он же другой, да, сейчас? Да, он Как будто бы такой. горбик такой был неудобный. Пока ребята одеваются. Что, без кошек не подняться туда? Поднялся, да? Значит, поднимемся. В сапогах, блин, неудобно. Ой. Фух, страхуешь? Олег лезет с нижней страховкой, да, получается? Красавчик. Не знаю. Надо как-то теперь слезть. Аккуратно. Кошки надо одевать. Без кошек по такому льду не побегаешь. Тем более в сапогах. Black Diamond. Затариваюсь снаряжением персональным. Теперь у меня вот есть каска такая. Что скажете? Так вот. 360. Обзор. Так, вот они кошки. Все, кошки нацепил. Прикольно скрипят, да? Так, ну-ка пошли. Его дело. Тема. Олег уже наверху, пока мы тут одевались. По сути, это не природное явление, это тут что-то сбрасывается из предприятия. О! Нифига себе, я испугался, но уйти не успел. Пока Олег готовит нам трассу, поснимаем все вокруг. Смотрите, как круто. Деревья такие во льдах. Скоро будет ледоход. Надо в этом году обязательно заснять момент, поймать как-нибудь. Потому что это такое зрелище. Просто нереально. Я когда вот в том году, ну, она уже пошла,
Уже там лед шел, но все равно смотришь, тебя прям завораживает это зрелище. Я даже не ожидал, что такие чувства буду испытывать. И круто было бы поймать именно момент, когда вот она начнет скрываться. Традиционно вареная жеребятинка у нас. Чего? Самый взрослый же должен это Ну, самый ответственный. Самый взрослый? Да, Игорь. Кто я? Я же молодой, ты чё? Не будем раскрывать. Ничего, что 20 лет выпуска в этом году школы, да? А ладушки еще были. Да, круто. Моя любимая жеребятина. Люблю покушать на камеру. Аппетитно. Ну все готово, да? А у нас одна сторона будет только Олег лазить? Просто можно и там, с той стороны тоже лазить. Прикольно. Там течет. Течет, да? А. Ну ладно. Я просто думаю, смотрите, ребята, которые же умеют лазать. Я не умею. Щелкивать из самостраховки что-то еще сюда не надо. У вас верхняя страховка. Прощелкивается инструмент только в том случае, если вы лезете с нижней. Для того, чтобы вы могли освободить руки. Лезете, захотели отдохнуть, есть два варианта. То есть, если вам надо опустить руки, вас держат, можете их просто сюда вот так вот повесить и руками махать. То есть, они никуда не денутся. Если вы не будете там как-то наклоняться и так далее. Все. Нет, у вас есть полочки. Но на весу это сделать чуть сложнее. Вы их сюда отправили, они у вас повисли, вы опять руки освободили, помахали, сделали все, что вам надо. Я знаете, что сообразил? Надо же сначала было обвязку одеть, прежде чем кошки, да, нацеплять? Да! Прикольно. Сейчас к сезону закупаюсь снаряжением. Вот каску вот с самым таким персональным необходимым. Потому что потом неизвестно, как будет с финансами летом. Обвязка такая, вот здесь вот висит тысяч сколько? 15, наверное. То есть оно каждый элемент, обвязка 5, жумар вот эта штука 5 штук стоит. Альпинизм вообще дорогое удовольствие. То есть вот, ну, сегодня мне понадобятся карабины. Тут они от 800 до 1500. 6 карабинов, 8 спусковое устройство страховочное. В общем, ну я доволен. Вот, ну, стараюсь такие прикольные штуки. Можно подешевле находить, но я люблю кайфовые всякие штуки. Вот забыл одеть обвязку. Пойди сначала шорты эти одеваешь, обвязку, потом уже... Блин, не самая прикольная затея, конечно, одевать обвязку через кошки. Ну, что делать? Снимать их уже влом. Блин. Зацепил чуть-чуть. Любой подворот кисти будет сламывать больше льда, чем втыкаться. Желательно, чтобы работа кисти была прямой. То есть для этого тогда у вас инструмент просто будет вставать. Глубоко втыкать не обязательно, да? Он же даже если чуть-чуть уткнулось, уже будет держать вес. А не хватит силы сильно воткнуть. Не пытайтесь лезть на инструментах. То есть чем сильнее вы их будете давить, тем быстрее у вас станут руки, и вы не сможете. У вас есть кошки. Как только лед начал превращаться в более крутой склон, как вот здесь вот, работают только передние зубья. Сразу мы начинаем втыкать только передние зубы. Чуть-чуть пяточку приотпускать. Они, если вы их воткнули, будут держать вас достаточно хорошо. Инструменты вам нужны будут, чтобы вам не прокинул. Соответственно, когда они... То есть я стану в такое положение, мне будет комфортнее. Главное, не начинайте вот эти все свои движения. Не ставьте, давайте вам буду, вот таким вот образом кошку. То есть, видите, я один зуб убрал, потому что я ее поставил полубоком. Вы не сможете нагрузить ее. Всегда перпендикулярно склону. И до этого уровня оно спокойно работает. Нагружай его сразу. Честно, не посмотрел твое последнее видео. Че это там агент? Кремля. Ну что, полезли? Никто крем не взял. Кого? Угадай, у кого есть. Не, реально есть. Есть, да? Да. Ой, что-то у меня в этих ботах пальцы так нагружаются. Так, Коля у нас страховщик, да? Страхуешь? Красавчик. Ты проверяешь, красавчик или нет? Издалека видно, что красавчик.
Ты там дырку-то не делай. Да, тут веревка не критична. Главное, чтобы она в нее не попадала. Когда нет гамаш, всегда выручит скотч. Я, кстати, об этом слышал, еще ни разу не использовал. Отчаянная Аня. Они обе маленькие. Вот смотри. Это нормальная, а это Это нормально, да. Это, слушай, надо тебе переделать. Лазить так же, да? Задом. Ну, серьезно. Я имею в виду, техника такая же. Техника. Покажи нам технику, как надо слазить. Сейчас, подожди, сама разберусь. Ты откуда пойдешь? Не снимай лицо мое. Можешь снять кошки. Или дорогу. Ногами так ботинки напрягают. Надо другие одеть. Кошка слетела, стой. А как она так слетела? Я же так вроде намотал хорошо. Надо разобраться с кошками. Что-то я не то сделал. Вторая часть видео. Саня против. Я там забыл сказать, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Мобу НПС 2. Вон там хозяин канала Эркин Питерский. Директор канала. Мы там накомментировали. Я там НПС 2 порекламировал. Можете прикалываться, я там послушаю, что вы там наговорите. Делаем ставки. Игорь сейчас при первой попытке только до половины долез. А, вообще пешком пошел. Да туда пешком не надо идти. Образцово-показательный. А вы говорите, кошки не те. Инструменты не те. Просто Игорь был не тот. Первый раз. Не надо делать как в фильмах. Прыгай. Как вы себя чувствуете перед подъемом? Я спущусь и скажу. Сейчас я вся во внимании, не отвлекаюсь. Давай, сосредоточься. Ногу прямо. Не полетим. Вот так, да, молодец. А это чем? Это кошкой зацепил, да? Кошкой. О, блин, жалко. Боевые крещения. Зачем нам нужен ледоруб? Первое, мы вместо рейн палочек на него можем опираться всегда. И он во льду, и то есть лучше держит чуть-чуть, чем трекинговые палочки. Но А с ним умейте- тоже лазить можно, да, с таким? По некрутому можно лазать. То есть. Но главная По его нек- задача это задержаться, когда мы, допустим, по такой шли и покатились. То есть, соответственно, для этого ледоруб носится строго в определенном положении. Клювиком назад, лопаткой вперед. Держите вы его за шейку. То есть. При любом проскальзывании, падении, когда вы чувствуете, что вы уже начали падать и сейчас полетите по склону, где-то по такому, ваше первое движение, вы поднимаете ледоруб вот в это положение. Многие пытаются вот сюда к плечу, то есть прижать. Нет. То есть в свободном положении подняли руку, вот он остался Над выше плечом. плеча. Когда вы будете потом падать и зарубаться, вам нужно будет плечом давить сюда. То есть в этом положении вы можете себя поранить. Вы шли, когда вы падаете, неважно как, то есть если вы покатились, вы должны развернуться. Да. О, нормально же, да? Я попробую. Ничего себе, круто, да, техника. О, Главное Олег, а? поднять кошку. А зарубаться в ту сторону. Ушла Аня. Ну это было красиво. Ну-ка я попробую. Просто короче же, да? Я сейчас так же буду. Ты опять кошками зарубаешь. Нет, ты вот здесь лучше. Сейчас, да.
Вот концентрация, на том же, вот кошки опустил, да? Да. Не, мне эта штука не нравится. Надо, Игорь, надо. Знаешь, летать никто не застрахован, скользить тоже. Но мы должны это все счистить. Разровнять. То есть мы вот так вот расчищаем. Вот в этой зоне, где мы планируем вкручивать бур, стараемся не стучать. В этой зоне вот этих работ инструментом никогда не должно было быть. Я планирую, допустим, вот хочу поставить бур. Я втыкаю инструменты вот сюда, к примеру. И где-то 50 сантиметров, да? Да, то есть не менее 30 сантиметров должно быть вот здесь. У меня должны быть самостраховки, но они должны быть чуть подлиннее. Я отхожу ниже, как, если мы это будем делать на нормальной мыле. И вот здесь то есть мне комфортно будет здесь крутить уже. Все, то есть. Конечно, этот бур с турбинкой, он хороший. Закрутили его, все, мы его должны вниз. Если у нас, допустим, лед был достаточно крошился, то мы можем себе позволить, Поглубже, да? да, прокрутить. Если не получается прям так, то можно сделать аккуратненько клювиком. Но здесь нужно чувствовать ту грань, когда бур прям совсем не идет. То есть этого делать не надо. Ты что, у него карабин? Чё, блин? Скажи спасибо, что я хоть чуть-чуть соображаю. Все. Вот сегодня у нас здесь была достаточно солнечная погода, и вот верхние буры сейчас как бы надо, Они конечно, проверить. То есть, они могут вытаять. То есть металл быстро нагревается. Если у нас то есть склон вот такой, либо там, то есть мы стараемся крутить буры, либо какими-то проволочками, либо еще где-то. И если есть возможность, Я тебя никогда не забуду. возможность, мы вот так вот закрываем наш бур. А ты там закрыл? Нет, но там вертикаль. Там нет. Еще есть одна любимая ошибка, не знаю, многих ребят. Крутили бур, прощелкнули веревку. Дальше мы лезем. Понятно, что я сделал. То есть я в районе бура зачем-то втыкнул кошку. Дальше считать эту точку надежной я не могу, потому что я не знаю, что с ней случилось. Очень внимательно к бурам. Обычно буры проходят немножко сбоку от линии прохождения. Это прям распространенная тема, да, получается? Так? То есть у новичков, да, то есть кто начинает лазать, Я бы так и сделал тоже. и они прям, то есть, ну они вот стараются вот здесь вот закрутили и сюда же полезли. То есть вот он хрустит уже. Вот, то есть здесь я по небольших усилиях уже оторвал кусочек. Придумали сейчас новый маршрут с Колей. Пойду вот так вот туда в бок и оттуда так чуть-чуть траверсом и наверх. Солнце уходит, да, что-то прохладненько становится. Да. Страховка готова. Я поэтому сюда втыкаю. Ага. Ходим на скорость. Олег нам показывает новый вид страховки. Когда просто он к себе прицепил. 57 секунд! Никто не угадал. Вот так гораздо прикольнее получается. У нас просто веревка уже обледенела, уже очень туго ее идет, когда ты ее с восьмерки либо со стакана. А так Олег сам просто подбегает и прям плавненько спускаешься. Прикольно. Что-то время пролетело, уже 5 часов. Солнце спряталось. За скалу уже холодновато становится. Я куртку снял, легенькая на мне. Здесь можно погреться. Отсюда повыше смотрится. Блин, забыл камеру включить. Поднимаюсь на одних кошках. Без ледорубов. Олег сказал, что это можно сделать. А, блин.
Я решил, что почему бы не попробовать. Оу! Нормально. Нифига себе, прикольно. Вот что называется просто не думать, а взять и делать. Шесть часов собираемся, да? Полазили, все молодцы. Кайфанули, навыков прибавили. Олег снимает страховку. Так, сейчас Олег будет спускаться и забирать веревку. Вот он ее сейчас перекинул вокруг дерева. На сдвоенной спустится, а потом ее вытянет. Все, закончили. Камера села, что-то не включалась. Не снял наш эпичный уход отсюда. Супер полазили вообще. Спасибо Олегу, спасибо ФАИС, Федерации нашей альпинизма, за то, что организовали. Потому что такие вот выезды, они действительно есть. Если в Якутске взять, это раз в год вот так вот можно выбраться. Причем именно сюда. Есть таких ледяных стен немного, получается. В том году также один раз выехали 17 марта и все. Такая приятная усталость физическая во всем теле. Идем к машинам. Километр примерно дорога занимает. Время пол-8. Отличный денек. Сейчас еще ожидает дорога домой. Это я тоже люблю. Сегодня стрёмно. Если, конечно, некоторые водят, меня убивает. Я сегодня очень сильно ругался. 2 раза приходилось жестко оттормаживаться. Один раз машина просто объезжала по ходу кочки по своей стороне, едет на меня в упор и моргает мне. Мне пришлось на обочину съехать, я там просто такой мат в машине стоял. А мы едем толпой. Реально беспредел. Я так, я просто... Это беспредельщики вот. Все, кто так поступает, лютые беспредельщики. А потом фура на обгон пошла, просто там куча машин. Я тоже чуть ли не на обочину съехал, оттормозился, чтобы ее пропустить. Просто жесть. Не ты, так тебя. Надо быть очень аккуратным с некоторыми водилами. На дорожку чайку сейчас кипятим, да? Да. Поедим печенюшек и поедем. Все альпинисты устали? Или есть не уставшие среди нас? Есть. Наши плохо поработали. Закипело. Оля, выключи. Придется делать вторую попытку залезть без ледорубов. На одних кошках. Игорь прирожденный ледоваз.